Итак, всем привет, ребят! Сегодня, как всегда, новый мотоцикл на ремонте. Это у нас ТТР 250. Вот, что по нему? По нему очень много было сделано. Колеса, заднее колесо, подшипники, втулки, звезда новая, суппорта на переборку. Вилка еще предстоит на переборку. Но пока что у нас мотор на переборке. Мотор для чего на переборке? Ехали, ударили об пенек. Ножка погнулась, вот эта вот. Это десятка. Согнула ножку. Лопнул картер. Вот здесь вот. Вот я давал на сварку. Заварили все. Вот я шлифовал уже, подшлифовал. Как бы, сделали хорошо. Выглядит хорошо. Вот, отломило. Еще проблема тут у нас вот с резьбой. Резьба покинула чат. Под сливной болт. Там маленечко еще видно, но она плохо уже цепляет. То есть прокрут идет. Сейчас нарежем. Мотор 166 ФММ. Вот такие пока дела. Вот так он выглядит на данный момент. По мотору что было? Работал он вот отлично, говорят. Ничего не стучало, ничего, только коробка. Ну, картера я поискал новые. Это проблемно. Так как 166, 165, 164 с балансировалом. Это все разные картера. Они с виду одинаковые, но под подшипник у них место посадочное разное. Вот, поэтому я столкнулся с такой проблемой, что очень долго искал. И решил, что надо будет заварить просто. Эпопея, как бы рассказывал про мотор. Мотор я собрал, все поставил. Проблема не идет масло. Как бы на короткое время можно завести, посмотреть это. То есть на сухую, как бы поршневая смазывается, а не смазывается голова, получается. Вот. В чем может быть причина? Будем разбираться. Вот. Итак, мотор снят, вновь разобран. Масло отсюда не шло. Там пишут, что у меня иногда вот эту прокладку ее ставят другой стороной. Нет, стояло все правильно. Масло отсюда не шло, я покрутил за стартер. Разобрал тут все, промыл все каналы проверил. Вот, возможно, что-то попало, наверное. Потому что, как бы, ну, ничего такого я не обнаружил. Сейчас будем собирать и смотреть дальше. Так, уже собрано. Я уже тут проверил. Масло течет в колодец. Ну и постепенно оно должно со временем уходить, как бы. Сливаться в картер через какое-то время. Вот. Чуть-чуть ушло. Видно, да? Уходит. Ну, как бы причина найдена. Будем дальше продолжать сборку.